Да іншых навін ад 5 до 12 гадоў пазбаўлення волі з канфіскацыя маёмасці пагражае прадпрымальальнаму кіраўніку прыватнага будаўнічага прадпрыемства, які пры выкананні работ на сацыяльных аб'ектах пінскага і стольінскага району з дапамогай бездатратнай схем пераафармлення документаў дадаткова атрымліваў з дзяржаўнага бюджэту шматмільённыя сумы. Усе абставіны крымінальныя справы высвятлялі нашы корэспондэнты. керовник пинского приватного будовничного предприятия незаконно включал у акты сдачи выполненных будовничо-монтажных работ кошт небыто поставленных от поставщиков под контрольных ему субъектов господарения материалов с надбавкой от 10 до 300 процентов. Наладженная схема, якая працавала на протягу трех годов, денежала б и далей, калиб яе не выявили супрацовники финансовой милиции. В общем, сумма, причиненная ему ущерба от данной деятельности стала более 250 миллионов белорусских рублей. Пинским межрайонным отделом Следственного комитета Республики Беларусь по материалам финансовой милиции и комитета государственного контроля возбуждено уголовное дело в отношении данного руководителя по части 4 статьи 210 Уголовного кодекса Республики Беларусь захищение денежных средств путем злоупотребления служебными полномочиями в особо крупном размере. Руководитель частного строительного унитарного предприятия, причиненный ущерб в сумме более 250 миллионов белорусских рублей, возместил в бюджет в полном объеме. Меж тем следство выявило, что по отпрацованной схеме предприемство ошутевляло свою махлярскую деятельность больше, у 20 установок Столинского и Пинского районов. Один из объектов – Пинский кинотеатр «Победа». Цена ремонта и модернизации, якого была завышена на 85 миллионов рублей. Сирот заказчиков Белоспецформата и Столинский отдел культуры предприємство выполнила будовниче-монтажные работы на 9 объектах культуры у виніку бюджет не долечился больше за 130 миллионов рублей. Так, при узведении железобетонной огорожи для сельского клуба у Весцы-Коротичи, цена была завышена в 4 у виніку будовничество, которое началось больше за 2 года тому, до да гетуль не скончено Причина разумелая, не хапила грошей. Ну, по правде сказать, этот забор – это самая настоящая головная боль. Я с работы иду домой и думаю, утром, вечером стоять мне он или не стоять, мы, вернее, утром. Потому что вы сами идти этот забор, он же весь болтается, я не знаю. После клуба, мне кажется, такой забор не годится, одним словом. При строительстве забора были применены железобетонные плиты крайне низкого качества. В то же время в столинском районе государственное предприятие, районный комбинат бытового обслуживания, выпускал такие железобетонные плиты по цене намного дешевле, чем были приобретены отделом культуры у данного пинского предприятия. В настоящее время также дается оценка и должностным лицам которые осуществляли процедуру закупок у данного Пинского предприятия по завышенным ценам. Мария Кобец, Алиса Хрихорчук, Александр Дияченко, областные новины, Пинские и Столинские районы.